то есть, понимаете, почему он только живет, оно такое эм, растение эндемик называется, да, то есть оно, которое живет только в районировании, только в определенной среде, в определенной климате, с определенным осадком, Так что как вы тут не гружите, но не будем расти, то есть дурить тут никого нельзя. Но э, продукта, конечно, много, ребята, но ну, в, любом случае мы начинаем с того, что мы когда выходим с дома, мы просыпаемся, мы идем, мы моем руки, да, мы должны понимать, что у нас кожа, мы можем занести инфекцию, пожалуйста, чем мы моем руки? Наша семья и уже наши партнеры, и знакомые, и близкие, и не близкие, моют вот таким вот жидким мылом. Есть компания мыло, значит, есть такая твердая, это с авокадо. Шикарно работает на, на, для лица, у кого проблемы с кожей. То есть это, тут есть как бы э, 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 авокадо, масло авокадо, оно противовоспалительное, оно контролирует именно выделение кожного сала кожей, у кого комедоны, у, э, черной точки, да, понимаем комедоны, у кого именно угри, у кого, у кого какие-то воспалительные процессы, вообще шикарно работает такой вот момент. И компании, когда мы говорим, да, есть такое вот мыло. Помните, мы же в детское же сейчас здоровье типа разберем. Так вот, когда ребенок рождается со второго дня жизни, пожалуйста, мы дарим или там мы рекомендуем вот такое вот мыло. Оно паш сбалансировано. Здесь тоже витамины А, С, Е. И здесь есть компоненты, которые заживляют нашу кожу. Полностью такая регенерация идет шикарно. Потому что ребенок, когда рождается, понимаете, и в коже как бы, то есть и на, в воздухе, да, есть вещества, которые что делать? Ну, нарушают именно кожу, кожу нашего ребенка. Оно высушивается. То есть сейчас включает отопление, пожалуйста, сейчас ребенок до кожа. Поэтому вообще шикарное средство. Это и э, демакияж, это и интимная гигиена, это и шампунька. Ну, то есть, если посмотреть, то мы только на одном продукте мы можем сэкономить. То есть уже не надо. Я помню, когда у нас еще не было компании шампунь, или там была не, не реформу, я знаю, что я заходила в ванную комнату, вот все. И волос помыла, и не буду дальше говорить, это все. Вот, сэкономила, да, называется? То есть вся продукция на лобе. Что мы делаем? Мы чистим зубы зубной пасты. Если в доме вдруг вообще ничего больше, ну просто ничего нет, а ребенка болит, просто пишет горло. Ребята, выдавите немножко этой пасты, возьмите вот так вот тепленькой водички, жательно, то есть кипяченой тепленькой водички, вот так вот растворите, да, типа полоскать. Был случай. Наши помогья поехали на море. Возвращается, казалось бы, на море, те же должен заработать, да? Звоните, говорю, ага". едем э, с моря, двое детей, говорит. один начал, говорить, когда мы только сели в машину, говорит, уже заразил второго, а уже двое, я не знаю, кто-то говорит, просто, что, ну, делать, я говорю, а что у тебя есть, она говорит, да ничего, ну, никто не брал, же. я говорю, ну хоть паста же есть, ну вы же чем-то зубы, я говорю, да, ну так вот, заезжайте, говорю, на заправку как будет соправляться, попросите тепленького водички, ну по-любому, конечно, да? ну, как-то, раз это самое, и давай пусть полоска возьмет в стаканчик, пока они там за, доехали там за три часа домой. Я говорю там, что останется еще, пожалуйста. Все говорят, блин, вот это крутой продукт. Что он так работает? Конечно, потому что алоэ, прополис и ментол. Только прополис антибактериальный как работает. Это вам зубная паста. Да? И для деток, и для взрослых. Что мне нравится в компании? Ребята, здесь нет этого маркетингового плана. А, туристики, да? Паста детская заплати. Паста взрослая заплати. Там омега детская заплати. Омега взрослая. Да все оно для одного, потому что оно на основе алоэ. Вы только дозировку меняете меньше, больше, и все. Поэтому вам тут и экономия. И в чем уникальность продукта? Во-первых, мы говорили, это основа алоэ вера. Это не добавление, там 3-5%, как это, да, фишка. То есть основа алоэ поворачиваешь, оно там где-то может быть максимум на пятом месте, первая вода, и то не факт, что алоэ это название, сейчас оказывается и синтетическое алоэ, потому что алоэ же бренд, да, сейчас у нас прокладки, и тампоны, и все с алоэ, и постелька, все с алоэ. Поэтому бренд подделывая, подделывая даже бегом, то есть есть, забыла это умное слово, как-то синтетическое алоэ, прям прям прописывает его, то есть вот тебе и момент. Есть, конечно, много. Я единственное, что, знаете, что я могу сказать, почему я выставила, казалось бы, крем, который мы говорим про суставы. В креме находится сера. Помните, каждая шестая аминокислота, на серосодержащая для вывода детокса. Представляете, то есть есть формировалась аминокислота, а сера у нее есть. И она функция детоксикации у работать не может. Что мы делаем? не важно, когда болеем, не болеем, мы просто на ночь, на ночь, на чистую поверхность и на подмышек наносим вот это средство. То есть ночью как работает потому что самые большие поры у нас на ступне, да, почему горчичники туда прикладывают, да, и на подмышке. Вы можете как бы и ступни, но рекомендован именно паховой То есть это и профилактика вам и на мастита, это профилактика будет ниже детокс ночью, так вот, потому что сером заходит внутри кубки, например, на нас находится в чесноке, чебреце, но будет вот она гелевой основе работать как бы сильнейший, как деток. То есть когда ребенок болит, или когда температура, или чтобы не заболел, наносите вот такой вот да, такой никто не слыхал. Ну, очень часто, наверное, уже последнее скажу, меня больше не остановишь я же говорю, какую-то проблему рассказать, а мне проблема остановить. Очень часто, когда дети болеют, не хотят просто кушать, да? Ты не заставишь его, ты даже какой там болеешь, просто не хочешь ничего есть. Ну как ты его заставишь? Мало того, что и так в еде ничего нет, она пустая. Хотя бы с того, чтобы хотя бы съел, я помню по себе, любимый коронавирус. Да, наконец-то заболел. Думаю, боже, какая красота, думаю, сейчас буду использовать. И не хочу есть. Открываю холодильник, рукашка тянется, а ешь, что не хочешь во рту пересохло, так думаю, ага, вирус, значит, работает, что не опустился. Ребяночка, баночка сока улетала за пять дней, потому что я понимаю, мне нужно создать щелочную среду, потому что, ну, он пришел, я же поработала, посмотрела, а ей же не хочется, а у нас же иммунные клетки, они же белковые, же белок нужен, правильно? Нет белка, нет иммунных клеток. Да и взять себе белок натуральный, что он был не просто белок, а желательно аминокислота, потому что в организме, когда он болит, у него особо нет ресурсов с этого белка, его растворить на э, превратить его в четвертичную структуру, потом в третичную, потом во вторичную, потом да, в первичную, разложить на аминокислоты, как мы говорим бусинки, потом эти бусинки порвать на аминокислоты, разлить на эм, на, два, на две категории, то э, те самые. Господи, бац, выше была. То есть, короче, те, которые должны поступать с пищей, те, которые должны именно вырабатываться в организме. Заменимые, незаменимые. Это даже еще в этот момент разобрать это все. Они а всегда есть, тут эти 8 незаменимых не всегда. Их всем пришло, 8 нету, все не работает. В мясе 12 аминокислот. Из 8, которых незаменимых, всего 4. Казалось бы, я же мясо ем. Я говорю, что там за антибиотик, это все общие тема опускаю. Не хватает вот, аминокислот, поэтому ну, не, не, нет в этой пище полноценных аминокислотного состава, не хватает. Компания Шизо, ребята, произвела вот такой вот продукт белковый, это коктейль. Если вы посмотрите, называется с аминотеином. Так вот, люди, когда боли, больные, или когда уже, знаете, вижу только бы возраста, возраст, уже, который называется предсмертный, назвать, да? когда уже все даже сморщит, уже похудало, уже в одни шкуры и кости, а, а белок им нужен. Поэтому, чтобы этот белок усваивался, то компания добавила такой аминотеин. Это фермент, который будет за место человеческого как бы, ресурса. Вот так вот. Раз, то есть, что он делает? Он не расщепляет этот белок. Он уже получается, что вот этот аминотеин уже в организм дает нам готовые аминокислоты. Вот те 22 аминокислоты, из которых 8 незаменимы. И вот когда они приходят в организм, кроме того, что делать? Здесь есть Витамины и минералы, не просто белок, потому что если возьмете э, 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 коктейль э, до спортсменов, вот посмотрите, там нет особенно там белок есть, а витаминов, минералов нет. Почему это бьет все спортсмены, а не все прыщах? Потому что тот белок пьет по почкам, почки не могут вывести токсины, токсины через, через кожу, в виде гнаничков, там эти вот, моменты. Здесь такого нет. Здесь 18, тут не белок, а аминокислот, состав аминокислот с витаминами, минералами. То есть он биоусвояемый. Поэтому, когда ребенок не хочет кушать, или бывает, вы пришли с вечера, но ну, не хотите на ночь нажираться, или утром нам нужно завтракать. Почему я сейчас уделю внимание у людей, у которых есть проблемы, или профилактика, это с камнем в желчном пузыре, или, говорят, желчь густая, почему это такая проблема? Мы не можем просто завтракать. Нам в завтрак должны прийти белки, жиры и углеводы. Не зря говорят, что завтрак съешь сам, правильно? Обед поделись, а вечер вообще отдай. А у нас, наоборот, утром не позавтракали, вечером нажрались, все, глаза закрылись, мы живем. Нет, Поэтому утром должны зайти нам и белки, и жиры, и углеводы. Это обязательно, потому что желчь всю ночь копится, она должна выйти, она выходит на жир, на жирное слово. Мы ничего не дали, Макс уже чайком попыл, да, какой-то там печенюшка, Кого мы только удивили, непонятно. Вот поэтому здесь есть фермент, который делает что вместе, потом я бы вот даже, что делать, я беру, у меня такая как бы такая для коктейля есть такая чашка, я наливаю воду, немножко наливаю сюда алоэ, почему? Потому что ферменты здесь будут хорошо работать. Есть примерно ложечка, насыпаю коктейля. Ну, если хочется как бы сладко, помните, углеводы нам нужны. Поэтому у меня есть такая малинка, перетертая сахаром. У меня ложечку такую, хорошую ложечку, не будем кануть. Вот малинки, блендер разбила, все, утром позавтракала, и пошла, и забыла еще момент, и когда пью, пью именно омегу-3, потому что жиры должны прийти, полинасыщенные жирны, жирной. они должны нам эм, сделать ее более жид, э, жидкую, и сам желчный вкус шум был более эластичным. Почему еще омега ключевая такой момент последний? Потому что когда приходят вирусы, что они делают? Если бактерия находится на клетке, то вирус, он же броню, то есть мембрану плазматическую, он как бы таранит и заходит в клетку. Почему медпрепараты не могут убить и антибиотики убить вирус, потому что они не заходят в клетку, потому что вирус заходит вовнутрь, а медпрепараты работают только наружу. А алоэ имеет проникающую способность в 6, а то и в 8 раз глубже, чем вода, но проникает непосредственно, почему мы с прополисом пьем, проникает в, в клетки и создает условия, чтобы вирус покидал. Так вот, чтобы эту мембрану, которая уже нарушена, пробита, да, или чтобы как бы ее э, укрепить, нам нужны полиэнсичные жирные кислоты, потому что, ну, то есть, оно состоит из там глока, хвостики, там, как бы, моменты, рецепторы, это все состоит у нас именно из этой вот амин. Поэтому, ребята, я не знаю, как бы, я вам донесла эту информацию, не донесла, насколько я вам это донесла, то есть, хотелось бы, знаете, всего и по чуть-чуть, вот, ну, если нужно будет детально не вопрос, подходите, будем, как бы, такие моменты, как сопоставить, как это, потому что продукт один, организм это разный, правильно? Вот элементарно, вы же смотрите, сок, Подоймите руки тех, у кого он был кислый, когда вы первый раз попробовали. Кислый. У кого был горький? А у кого сладкий, а у кого хлоркой. Вот сейчас у меня там на работе три человека пьет, соседка моя пьет, значит, соседки, у, у нее и у мужа проблема с печенью. Я говорю, тебя валя, у тебя говорю, будет горький. Но если печень, покажет ну горький. Хотя у меня вообще вкуса нет. Другая девочка там пьет, ну, как бы у нее говорит, я пишу. Как, Первый мы, когда начинаем пить, не с водой, а просто там одной-две ложки, попробуйте на вкус, ну скажите какой-то момент. И она говорит, настолько, говорит, такой вонючий хлорка, я думала, что я санитайзерка же выпила. Она, говорит, я взяла сумку и думаю, неужели я ну, спешила на работу, санитайзер, я покажу переписку. И она же мне это пишет, то есть хлорка просто ужас. Вторая пьет, говорит, горькая, потом еще как бы еще при вкусе горькая, я говорю, ну завтра попробую, говорит, еще горьче, такая проблема. Одна только за все это время, сколько мы компания, сказала, что одно там вкус огурца. У мужа сестры сказал, это вкус э, арбузика. Эм. Все, наверное, сладкой а, а все. Что сладкое, Проблема с сосудами. Сосуды. Да. Просто проблема с сосудами, там еще с поджелудка. Вот это она показывает. Да? Поэтому, почему говорят, сок алу, это, это, не мой доктор. Он зайдет, он покажет вашу проблему. Первый он покажет. И он сразу покажет, горько, он, что бы вы там не хотели, там суставы, он пока вам печень не восстановит, вот там эффект особо не ждите. А э, печень, она не имеет никакого окончания. Знаете, почему говорят врачи? Пока 95% печени не уже распадется, пока цирроза не будет, она не дает о себе знать. А голубь приходит и говорит, ребята, вот там я туда иду, вы как хотите, давайте мне больше дозировку, я туда иду, потому что там просто. Самый главный орган какой человека? Печень. Мы сейчас посмотрим, у нас доктор есть по правой почке, по левой, по, по, ноздре такой, по ногу. Да, все у нас убивает печень. А спросите, а есть у нас доктор по печени? Что восстанавливается? Самое главное, нет. Все, чтобы убить, есть, а восстановить нету. Так что, если говорю, ребята, говорю, если у вас у вас же нет времени и денег ну, для того, чтобы восстановиться, зато у вас всегда есть и время и денег, чтобы это просто убить. Ну, это нонсенс, да? Казалось бы, я говорю: возьми. У детских там кица, говорю, возьми ребенку, сейчас возьми сок, и витамин С. Ну, ладно, витамин я возьму. Там или кис. А соки, что это? Возвракати, чтобы товарооброс сделать, я вообще, говорю, понимаешь, это леднины. Это ребенок вы сладко ест, шоколадки там, да, он закисляет кровь. Даже эти витамины кис неважно какой компании, они уже не так усвоят, потому что фор на фоне закисленности создает условия, или гнины создают условия, то есть под щелочью этот эффект колоссальный. То есть не экономьте, разбирайтесь. Мне всегда, знаете, настолько нравится эта публика, вот вы как-то здесь смотрите, с открытыми потому что, ну, то есть я вот так благодарна вам, честно, потому что, честно, я готовлюсь, я не просто, это, знаете, пришла, вот, я же сюда как бы сегодня, до я просмотрела наверное, 4 четыре доктора, списала пол тетрадки, иммунологов там, всех там тех профессоров. Почему? Потому что оно ну, просто за ту же элементарную серу, да, как она даже поступать извини, почему чеснок вот такой вот нам важен, да, ну, то есть моменты, это понятно, что вам только часть видела информации, которую я знаю, потому что, ребята, разбирайтесь, это ваше время. Если я говорю, что когда человек говорит, но у меня нет шанса там, это самое, ребята, есть ваш шанс, я вам давать эту информацию. Вопрос у вас, вы готовы с ним разбираться или нет? Я знаю, не знаю, как вы, я знаю то, что если бы я вот пришла в зал, я помню, когда я пришла, я же не хотела идти, это вообще отдельная история. Вот такая, говорится, умная, но была же больная, да, а эго ж есть. Мне может, приди, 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 ты же биолог, там да? вот пришла, биолог, у ну, тебя биолог, биологи есть такие толковые, ну, он говорит, ну ты же разберешься, у тебя гипертония, там тебе, ну, я все, это лохотрон, да. Вот меня притащили в такой зал, это было в Полтаве. Я когда посмотрела, ну, не биолог рассказывал, но рассказали так пару ключевых моментов, я обратила внимание на Омегу, потому что интересовала мне соотношение ДГК и ПК. Это реально классная штука. Действительно работает на восстановление сосудов изнутри, восстанавливает на наши эндотелии, разжижает эту кровь. Это про воспалительный эффект, потому что омега 6 у нас с маслом растительным очень много. Она воспалительный процесс, она блокирует клетку, она такая жестко становится. А омега-3 что делает? Она, она как бы наоборот клеточку делает мягкой, потому что когда мягкая, ну как вот эластичная, можно сказать, э, мембрана, то в клетку могут зайти и, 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 и витамины, минералы. Вот. А если она как броня, она даже не может их в себе пропустить, поэтому почему же это аминь и соотношение должно быть омеги 6 к омеги 3 это 3 к 1 на сегодняшний день я знаю что как бы там статистика какая средняя у нас по украине ребята это 40 к 1 40 процентов у нас омега 6 у нас, почему у нас такие проблемы да с воспалительным процессом у нас сосуды как забиты разобьиты холестеринными влажками и мы не даем мега 3 потому что если мы даже купим в аптеке она не так она будет работать потому что у них там есть да, Рыбий жир, у нас это рыбный жир, и соотношение кислот желает лучше. Поэтому там, ну, как бы, ну, работает, не так, как бы хотелось. Это молниеносно. Благодаря, говорю, этому продукту, вот, я не знаю, что такое, не уже гипертония, слава богу. Я смотрю, все вот, сейчас, знаете, на работе, коллеги, на дождь – голова болит, на жара – голова болит, ой, ноги крутит, ой, будет дождь, такие барометры ходят. А я думаю, ой, классно, а мне ничего не болит, все хорошо. Вот. Значит, смотрите, я всегда говорю, ребята, разбирайтесь, да, но наша задача сделать так, чтобы этот продукт был в каждом доме. Чтобы вот если где-то просыл ребенок или вы, надо быстро, экстренно оказать помощь, а не звонить, алло, врачу. А сейчас нам же как закон сделали? Сейчас уже антибиотики по рецептам. Попробуйте, прикиньте, доктор один, у вас миллион, только вам сделать, у него просто этот телефон просто аж красный будет, сгорит, наверное. Поэтому я знаю, что я тоже не позвоню. У меня есть своя аптечка. Поэтому